Які є види оподаткування і який вид податку більше підходить для якого бізнесу? Существують два основних вида налогообложения: это общее налогообложение, в котором самыми основными налогами являются налог на прибыль і НДС налог на добавленную стоимость. Угу, так. Налог на прибыль это прямой налог, НДС это непрямой налог. Также существует упрощенная система налогообложения. в рамках которой выделяют как минимум три-четыре вида ФОПов. Uh -huh. В рамках которой выделяют 4 вида ФОПов. Первый вид ФОП это хозяйственная деятельность до миллиона гривен, в рамках которого субъект хозяйствования платит до 10% от минимального прожиточного минимума в виде налогов. Uh -huh. В втором типе ФОПов, как правило, данный тип ФОПов характерен для ресторанного бизнеса. Это до 20% uh -huh. от минимального прожиточного минимума. Минимальный прожиточный минимум чуть более 2000 гривен, насколько я помню. Так. Uh -huh. а, третий тип ФОПа, кстати говоря, у меня есть третий тип ФОПа, это, кстати, о втором типе ФОПа оборот не более 5 миллионов гривен не более да, 5 окей. миллионов гривен. Да, а, 5 третий 5 тип ФОПа миллионов. с оборотом не более 7 миллионов гривен. А, я плачу в рамках этого ФОПа 5%, единый налог. Угу. Кстати говоря, в рамках этого ФОПа есть а, два типа ФОПа. То есть ты можешь либо платить, а, ты можешь либо платить 5% от а, годовой выручки так, до 7 угу. миллионов гривен, либо же можешь выбрать а, второй тип а, третьего ФОПа так. и платить 3% и 20% НДС. Mm -hmm. да. Для чего нужен данный тип ФОПа? Yeah. Многие that's компании, особенно с теми компаниями, с которыми я работаю, они хотели бы работать с НДСными компаниями, с компаниями, которые платят НДС, для yeah. того, чтобы ставить себе э, этот НДС на налоговый кредит. Mm -hmm. То есть если я, с работы, yeah, если uh -huh. я будучи компанией-плательщиком НДС, работаю с компанией-единоналожником, то я отправляю деньги и я себе не могу 20 поставить на налоговый кредит о налоговом кредите поговорим немножко позже да. для чего он нужен и чем он полезен бизнесу поэтому многие большие компании они хотели бы себе в затраты ставить налоговый кредит угу. да? разницу по которому они должны потом уплатить э, в налоговые органы угу. поэтому э, второй тип в рамках третьего фопа третьего типа фопа тоже бывает с ндс угу. Четвертый э, э, тип э, да, э, фопа это фоп, э, который как правило использует аграри, это единый сельхозналог. Угу. Размер э, процентов по которому от оборота определяется исходя из того, чем э, в какой сфере э, компания агро занимается бизнесом. Угу. Вот, поэтому в основном существует вот четыре вот таких вот э, типа. Э, Каждый из них, он выгоден так или иначе, и он подходит э, под тот или иной бизнес. Угу. Вот. Исходя из этого, нужно выбирать себе ФОПы. И у каждого из этих ФОПов, э, в том числе, есть свои преимущества и недостатки в части ограничений. По, как я сказал, обороту годовому, так. по количеству людей, которые имеют право работать э, в ФОПе данной группы. Например, в ФОПе первой группы э, имеет право работать только один человек. Я не знал. Угу. да то есть Шкала. да то есть э, в фопе например там третьей группы э, может работать там около 15 человек угу. да то так. Есть, соответственно в зависимости от того э, в зависимости от размера своего бизнеса э, и считаю правильным и логичным выбирать тот или иной вид фопа если э, человек примешает например лимит более 7, э, 7 э, миллионов гривен по фопу третьей группы так. Он э, далее платит э, 15%. 15%. То есть 15% он уже платит. То есть не 5%, uh -huh. а 15%. 15%. Сумма еще выше, здесь. да. Так? Да, все, а что, все, что выходит за пределы, за лимиты 7 uh -huh. миллионов. Uh -huh. Вот, соответственно, э, очень важно подбирать тот или иной ФОП. Если понимаешь, что ты выходишь за рамки данного ФОПа, то скорее всего лучше создать еще один ФОП. Что легче? ФОП, читов оформить легче? На самом это... деле все оформляется там, в течение недели. Uh -huh. То есть ты идешь э, к государственному регистратору, э, подаешь документы, заполняешь анкету, открываешь счет в банке. И в принципе uh -huh. там, за 2-3 дня, я, например, свой ФОП оформлял 2-3 дня. Uh -huh. Получаешь э, непосредственно э, ну, все документы и регистрируешься по месту э, рай, э, района, например, в Киеве, если это в Киеве, например, uh -huh. это ФОП. Да, находится, ты регистрируешься просто по месту, и там в течение недели ты можешь запускаться спокойно. Процедура очень простая и тривиальная.